Всем привет! Сегодня я покажу конструкцию необычного спиннера, который умеет не просто вращаться, а издавать звуковые эффекты. Главной деталью для изготовления спиннера является, конечно же, подшипник. В идеале он должен быть новый, ну или на крайняк, как в моем случае, был взят использованный. Но вне зависимости от новизны подшипника необходимо снять пыльники и подержать некоторое время в бензине, для того, чтобы густая смазка растворилась. Это позволит ему вращаться дольше. Подшипник лучше выбрать диаметром не более 25 мм. Материалом для корпуса является отрезок фанеры и полупрозрачный пластик. В центре делается отверстие для подшипника, коронкой по дереву. Будьте готовы, что внешние слои фанеры обязательно испортятся. Они будут удалены, а потерянная толщина скомпенсируется слоем пластика. По бокам делается еще два отверстия для размещения электронной начинки. Далее при помощи дрели и шлифовального круга производится создание округлостей и доработка формы корпуса. Для надежности пластик был затянут на два маленьких шурупа. Некоторые слои фанеры немного повредились, но я не стал их заделывать, так как все равно придется допиливать углубления под электронные компоненты. Для увеличения инерции отлично подходят 10-рублевые монеты. Возможно, многие остановились бы уже на данном этапе, но так как мой канал посвящен электронике, поэтому я решил сделать спиннер более интересным, добавив звуковой эффект. В этом нам поможет схема, построенная на NE555. Звуковым излучателем является обычный наушник, хотя можно применить пьезоизлучатель. Схема имеет очень малое количество компонентов, но все равно я решил проверить сначала на макетной плате. Важной деталью является фототранзистор. Именно он и будет влиять на частоту звука при изменении освещенности. Проверку можно осуществить с помощью фонарика или X-светодиода. Как видно, звук меняется. А вот и сама схема. Элементы R1, R2, C1 являются времязадающими. Их номинал можно немного отклонять. Среднюю частоту можно подобрать по своему усмотрению. Фототранзистор подключен к пятому выводу микросхемы. Когда на него поступает свет, то фототранзистор открывается. Чем ярче свет, тем больше. Это изменение отслеживается пятым выводом микросхемы. Этот вывод обозначается как контроль. Изменение напряжения на нем позволяет модулировать основную частоту генератора импульсов. В корпусе были проделаны углубления для проводов. Сама схема выполнена навесным монтажом. Получилась довольно миниатюрная конструкция. Для выключения устройства использован микропереключатель с фиксацией. Схема будет питаться от 3-вольтовой батарейки CR2025. И так как батарейного отсека нет, то я буду припаивать провода напрямую к корпусу батарейки. Корпус сделан из алюминия, припой к нему не липнет. Но есть известный способ. Можно положить кристаллик лимонной кислоты, и должен получиться вот такой результат. Начинка собрана, проклеена термоклеем, и после установки батарейки я приступил к приклеиванию крышки из тонкого прозрачного пластика. В общем, получился вот такой результат. Для динамика проделано небольшое отверстие. Спереди конструкция выглядит более аккуратно. Светочувствительный элемент направлен наружу, и вот так он реагирует на свет.
Как оказалось, старый подшипник вращается не очень хорошо, и попадание мельчайшей пыли приводит к снижению длительности вращения. Ну что ж, спасибо за просмотр, ставьте лайк, если понравилось, и подписывайтесь на канал. Пока!